Делегацию Российского союза спортсменов, точнее прекрасную ее половину, встречают цветами. Ждут именитых гостей и сами воспитанники спортивной школы по вольной борьбе. Со словами приветствия и поддержки к юниорам обращается 9-кратная чемпионка мира и 3-кратная олимпийская чемпионка по фехтованию Галина Горохова. Одна из наших задач, вот этой делегации, которая сюда к вам прибыла, это привлекать к регулярным занятиям детей и подростков, чтобы они росли здоровыми и крепкими. Но здесь мы можем быть свободны от такой задачи, потому что вы вот 5 лет ему, а он уже занимается таким прекрасным видом спорта, как борьба. И действительно на Кавказе, вот я посещаю очень часто разные города, республики, как ни центр, административные районы, глава этого центра обязательно мастер спорта по борьбе. Так что имейте в виду, для того, чтобы ваша перспектива в жизни была высокая, обязательно показывайте высокие результаты в этом виде спорта. Дети смогли задать свои вопросы, получить автографы, сфотографироваться и, самое главное, эмоционально зарядиться. В республике есть все необходимые условия для подготовки будущих олимпийских чемпионов. Спортивные залы, квалифицированные тренеры и энтузиазм самих детей, заметили делегаты. Для того, чтобы быть в спорте и быть олимпийскими чемпионами, ну хотя в жизни бывает так, что приходишь в спортивный зал, ставишь себе какие-то определенные цели, но олимпийским чемпионом ты не становишься. Я думаю, что унывать не нужно. Нужно просто заниматься, любить свой вид спорта, любить своего тренера, любить семью, которая помогает вам быть здоровыми, сильными. Вы наше будущее, мы будем за вами следить. Хотела бы вам пожелать, самое главное, упорство, чтобы у вас была цель, чтобы у вас была дисциплина обязательно. Слова напутствия известнейших на весь мир спортсменов не могут не мотивировать, поделился Рахим Гетагазов. Не так давно он и сам прославился, став рекордсменом по стоянию в планке. Прежний мировой рекорд Рахим тогда побил с отметкой 11 часов 11 минут и 11 секунд. Спортсмены посетили республику в рамках всероссийской благотворительной программы «Олимпийские легенды детям и молодежи России». Социально значимый проект призван пропагандировать физическую культуру и спорт, мотивировать детей и молодежь. Делегация из 9 человек и все живые легенды, олимпийские чемпионы в разных дисциплинах. Убежден, что этот приезд будет мотивационный. Будет стимул для наших детей и тренироваться, достигать самых высоких результатов, проводить мастер-классы. У нас расписан сценарий на целый день. Уверен, что после вот такого приезда наших знаменитых олимпийских чемпионов, наших легенд, что популяризация во всех дисциплинах, она будет более усиливаться и приток наших детей в залы будет прибавляться. Далее делегация Российского союза спортсменов направилась в республиканскую спортивную школу по тяжелой атлетике. В числе титулованных гостей президент организации и 2-кратный олимпийский чемпион по вольной борьбе Давид Мусульбес. Я настолько удивлен и радуюсь, вот и все мои олимпийские чемпионы, такая молодежь, такие дети, жизненные, настоящие, радостные, позитивные. Вот этот посыл, просто глаза горят, светятся, хотят заниматься спортом. Это очень круто, достойно. И я думаю, что, наверное, это и свойственно нашим народам, потому что Кавказ всегда славился единоборствами и активностями в виде разных видов спорта. Поэтому очень мне приятно. Я хотел поблагодарить в первую очередь, безусловно, каждого родителя, которого таких прекрасных детей воспитывает. Безусловно, я хотел поблагодарить руководство республики, которое создает прекрасные условия для тренировочного процесса. Я вот уже не первую школу посещаю. До этого много раз приезжал на чемпионаты России по разным видам спорта. Или до
Ледовый стадион, и дворец спорта, и детские школы, и все это на высоком уровне. И я хочу сказать, что это не просто какие-то искусственные показательные залы, а именно тренировочный, где живет дух, где тут именно потом и трудом завоевывает золотые медали. Воспитывать в подрастающем поколении спортивный дух через встречи с прославленными спортсменами, содействовать развитию массового детского спорта – одна из целей благотворительной акции. Об этом говорили и в спортивной школе бокса в Назране, где делегаты провели мастер-класс с местными воспитанниками. Далее, уже во Дворце спорта имени Берда Евлоева, почетных гостей от лица главы республики поприветствовал первый вице-премьер Магомед Евлоев. От имени главы республики Калимата Махмуда Махшариповича поприветствую вас, дорогие олимпийцы, члены Союза спортсменов России, на данном мероприятии. Ввиду своей загруженности и плотного графика глава республики, к сожалению, не смог прибыть на данное мероприятие. Но он сказал поприветствовать лично каждого и выразить свои слова благодарности. Главой республики уделяется огромное внимание развитию спорта, а также спортивной культуре. Уверен, что ваш визит будет плодотворно влиять на наших юных олимпийцев и продвижение спорта в целом республике. Спасибо вам огромное еще раз. С 2014 по 2021 годы они посетили 59 регионов страны, около 400 населенных пунктов, 95% из которых это средние, малые города и села. Условия, а именно спортивные объекты, подобных дворцу спорта, имеются не во всех субъектах, подчеркнули спортсмены. Я очень рад, в первую очередь, быть здесь. Я первый раз был в зале бокса и вообще в этом дворце первый раз нахожусь. Очень рад, положительные эмоции. Я рад, что есть такие спортивные объекты в республике. И с тренерами поговорили, и с боксерами поговорили, поделились опытом. В любом случае, в республике и так много именитых и боксеров, вообще спортсменов. Олимпийские медали – это показатель того. Но я надеюсь, что вот молодежь подрастающая тоже будет трудиться, чтобы в дальнейшем прославлять и республику, и страну. В заключении гостям выразили благодарность и вручили подарки – юбилейные медали 30-летия образования Ингушетии. Адам Мережков, Асхаб Белакиев, Мухаммад Белакиев, Новости 24.